В эфире телеканала «Грозный» программа «Новости», в студии Ирина Дадаева, и коротко о главном. «10 лет в эфире». Религиозно-просветительская программа «Иманан Шоуда» отмечает юбилей. Арест имущества, счетов и удержание зарплаты пенсий. А потому что нет денег, я вам объясняю. Нет у меня денег, я не работаю. В Грозном проходят рейды по взысканию коммунальных долгов. Задолженность некоторых абонентов превышает сумму в 100 тысяч рублей. Задача остается прежней — зона Еврокубков. Думаю, в этом году мы поборемся за Еврокубки. По крайней мере, мы нацелены на эту задачу. Тери готовится к новому футбольному сезону. Уже в эти выходные грозненский клуб встретится с «Крыльями Советов». Глава республики совершил утренний намаз на территории курортного комплекса Кизиной Ам. Вместе с Рамзаном Кадыровым молитву выстаивают его соратники и друзья. Завершая обязательное поклонение, верующие обратились с мольбой к Всевышнему, прося милости и прощения грехов. В республику прибыл генеральный директор ВГТРК Олег Добродеев. Вместе с Рамзаном Кадыровым они побывали у высокогорного озера Кизиной Ам. Гость смог оценить всю красоту высокогорных пейзажей, которые не оставляют равнодушным никого. Здесь же глава Чечни и руководитель крупнейшего медиахолдинга выпустили на волю фазанов. Каждый год выпускают, разные районы отпускают. И олени, и кролики, и фазан. О, давай! Разновидности животного мира в Веденском районе отныне пополнят и олени, которых также выпустили на волю. Затем Рамзан Кадыров и Олег Добродеев прогулялись по горной местности. Открывающийся отсюда вид вызвал у гостя восхищение. Находясь в курортной зоне Кизиной Ам, столичный гость по достоинству оценил возможности чеченского высокогорья, туристического потенциала, отметив, что зона отдыха ни в чем не уступает мировым курортам. Рамзан Кадыров показал Добродееву красоты гор, провел небольшую экскурсию по живописным уголкам курортного комплекса. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Добрый день, мы находимся в Веденском районе, в туристической базе Кизиной Ам. Здесь очень красиво, интересно, озеро, или горы. Сегодня мы отпустили сотен оленей, фазанов. Так что приезжайте, гости. Самые красивые, самые безопасные места во всем мире. Как вам, Кизиной Ам, Олег Васильевич? Лучше места нет. Лучше места нет, да? Отвечаю. О, видели? Альпы отдыхают. Вот, видите? Самые лучшие горы, самые чистые озера. Потрясающе. Аллаху Акбар. Вот такие комментарии. Вот так развивает наш туризм, энергию наш. А что развивать? Там и так ни одного места в гостинице нет. Развивайте, да. Почему гостиницы места нет? В планах у руководства туристического комплекса строительство еще одной гостиницы и общежития для персонала. Здесь уже возвели 11 беседок. На очереди дополнительная зона отдыха в национально-этнографическом стиле. После прогулки по высокогорью Рамзан Кадыров вместе с директором ВГТРК отправились в Грозный, где глава Чечни проводил гостя до аэропорта. Сергей Меликов назначен первым заместителем директора Федеральной службы войск Национальной гвардии. Соответствующий указ подписал президент страны Владимир Путин. Напомню, с мая 2014 года он занимал пост полномочного представителя президента в Северокавказском федеральном округе. Является кавалером орденов за заслуги перед Отечеством 4-й степени, за военные заслуги и орденом почета. Место Меликова на посту полпреда президента ВСКФО занял Олег Беловенцев. Ранее он работал полпредом главы государства в Крымском федеральном округе. Кадровые перестановки прокомментировал и глава Чечни Кадыров. Поблагодарил Сергея Меликова за помощь и поддержку, которую он оказал Чеченской Республике. Рамзан Кадыров выразил уверенность, что Сергей Алимович принесет еще большую пользу в новой должности. Он также поздравил с назначением нового полпреда президента ВСКФО Олега Беловенцева, подчеркнув его богатый опыт управленческой работы.
Международный форум «Кавказский диалог-2016» продолжается. Накануне в республику съехались молодые ученые, политологи, журналисты и представители некоммерческих организаций из различных городов России, Азербайджана, Грузии, Абхазии, Армении и Южной Осетии. Здесь обсуждают проблемные вопросы Кавказа в сфере международной безопасности, молодежного сотрудничества и экономического развития. Форум ежегодный, Чечня принимает его впервые. По словам организаторов, место его проведения выбрано не случайно. Мы обсудили в том числе здесь и карабахский конфликт, его разные стороны. Мне кажется, что опыт русских и чеченцев в конфликте тоже должно настраивать на позитивный лад. После 2 страшных войн удалось и восстановить нормальную жизнь, и снять вот эту напряженность межэтническую, которая существовала. Значит, сам факт того, что это можно, настраивает на позитивный, оптимистичный лад и в решении других конфликтов. Одна из самых рейтинговых программ нашего телеканала «Иман Аншоуда» отмечает юбилей. 10 лет назад состоялся ее первый эфир. Каждую неделю зрители получают ответы на вопросы о религии из уст председателя Совета алимов СКФО Хожи Ахмеда Хаджи Кадырова. Поздравить именинников на юбилейную запись пришли религиозные и общественные деятели. Ясмина Гацаева с подробностями. Десятки тысяч вопросов, более 5000 часов записи, около 500 выходов в эфир. Вот уже 10 лет проект «Иман Аншоуда» не теряет актуальность и остается одной из самых рейтинговых программ. На юбилейную запись в Большом павильоне ЧГТРК «Грозы» собрались богословы, ученые и общественные деятели. دوتش دولش دولهمش سيلح دوتش سيلح دحيز ديش سيلح دولشي سي دي غيرتش تيقش دولش دولش عور قلنا حويزوش دولش دول دين قيقرش دو دين كرل داقر دو دين سندر دو بوش دولش دولش همش سأدم دو هين عيز دو ديلا دانا هو يقول انت احيا نيش نوح ستير أستيح ملقح يقلور درتي وين بوهرق إن يتدرش هربوغ بولا بنير سود إيح ديني ميل دالر شوشري ميل دالر أدمش نيقوي هاليرش ديك نيواني نسويلش تيزي تاتويقا نسويلش مصلعتي نسويلش وووش نيقح نسويلش دحلق يتشدوش دولش أدمش حاني أخواتيز حاني أخدير خلدحون اش بيش بوش بولج از بلغس ما يقسمو خلطخون دوزل تسحنه شوح مزبود هزر دولش شم بيرداتي لدو اوغ طايق الش اهدال حرش بايد يوتش ببوسينو بوهرك اسو سازيما قي حنرح توسو دوهش ибол бур. Мы, муфтии, собрались и сделали такой знак отличительный, ордена сделали, чтобы людей как-то этим показать, что они достойны. Первый номер ордена за заслуги перед уммой мы передали Путину Владимиру Владимировичу за то, что он остановил войну на Кавказе. Эти ордена мы получили уже после того, как Ахмад Хаджи ушел. Второй номер я передал домой Аймане, чтобы этот второй номер этого ордена был у него дома посмертно. Третий номер у Рамзана, когда он построил мечеть, сердце Чечни, вот это, который мы сейчас видим, у него находится. И вот так вот мы выделяем людей, которые достойны этого. Это, если вместе с ним были бы конверты, было бы хорошо. Но сам этот знак, это тоже говорит о том, что вот мы этих людей выделяем. И поэтому, Ходжа Ахмад Хаджи, я бы хотел вас тоже представить к этому ордену. Салах Хаджи, муфти республики, он обратился ко мне, что вот есть у нас такой достойный человек, я бы хотел вам сейчас этот орден дать. بالين شو داغن مثلا أو بالين شو حدوقش قاحيق نق أحمد حاج دا غازو قابل دولسون يورشي ديوي شينوشي وورشي تا قد سحان سينتير بويورش سحان دايش كان حبار كان بويورش يورش ديك تسخلش اعتامش ببيش ديك خلرخ اعتامش بأس بيش أتصل ديك حلقة يقر شيش ديكي بويرش اقا
Sondere Khariyah Ostaypan Berkat Hadalar. إذا الحمد لله بقبول بو علم إنسان أقو دائما درس دعويش شيء داخل درس دعويش ده عنوير. Все эти 10 лет бессменный гость программы Иман Аншоуда Хожа Ахмед Хаджи Кадыров и сегодня в строю. Эксперт в вопросах религиозной практики и знаток шариатских наук. Его ответы на вопросы даже бытового характера всегда объемны и взвешены, пронизаны не только духовной, но и житейской мудростью. Федеральное телевидение, региональное телевидение, возможность исчерпать проект, и чокечи именно шоу проектен. Эти уардия мухлек уардцайни, когда юлш, когда ще прогрессировать юлш, ще когда дагурюлш проекту, кабечу айок исследование, прит эзер, нохчичур. Or Quaster Prit ezir Adam Aprosiash, Tsar в телевидении говорит, что проект шалец, мнение, ол цер мнение шкач, гур популярный проект лоршур, лагмая ар, сучуашен дукку шей хаттершен жуеп школ, ахвожа амади дикуду, из-за илм бусал илм харал соу, сон вайдо ночи дег аядет шунвач одикдоис, та светский олцна, светский илм доис сон. يقوم موشتوان ويداري أقول أسناغن تغن بيدي عدول حيغر دوكتو يقمت أو ليلو خوش أتسمن ديش أو علم دوش تقول ده ليس خلصن ده الدقوا ويلوين مساني. Идея создания программы такого формата возникла в 2006 году. Тогда, впрочем, как и во все времена, общество нуждалось в ответах на многие религиозные вопросы. 10 лет назад для большинства зрителей обратная связь с эфиром существовала только на письме. Свои вопросы жители самых отдаленных районов и сел приносили прямо на телеканал с просьбой передать их Хожа Ахмед Хаджи Кадырову. هو يعني معني عدنا دعبوش ولا وين نخشي قوم ناخنا بيدخل بول بدل يبريداش بحن دوش خوج عمدا يبيدخل بول بدل بحن هو درون ياشا إذا خوج عمد ثاني يربح عندر هون داش خوج عمد عجش دايش قاعدين دعبصوا الدين ليه الوش بوش دحو يوش بوش جوزو بوش مت ويستخل خارج سين جوز اللو ملج أو علم خلشية استجد قاعسن علم عدل الجوز واتعه ناخن يقع دق بيت بلتسين خوج عمد حاجة شاول شدلشتول يخطر يختار جمشو دلتام بوش خطر دل جمشنا وقتنا نقعسن عيدل سان دوزهم دلاح بوليتكس دوزهم دلاح كولتور دوزهم دلاح غلقشي يحتي مصهم يخطر مل وصل دلاح يخطر تدوزن دوشة تين جوب قاتش بدوزنا خلشة إنزر شات أدم دولشة ساعة توق جوبش دل أول بلاريزا إيش توق جوبش دل أول ولا ربع دولشة خلقوا إتى. Сегодня программа популярна не только в республике, но и далеко за ее пределами. Количество вопросов резко возросло, когда канал Грозный перешел на спутниковое вещание. Вопросы стали приходить со всех уголков мира, а в соседнем Дагестане записи прошлых лет показывают несколько раз в неделю. Хожа Ахмед Хаджи деш толками алла масс нахана алгашта нохчишта масс болш нахана хагозижда так проекти махват бавагватчина нах дох беркат яцпейде яцанялча хамалла бал болждол хайн соктут иендол хайн бусул динсе хайн хадиждол хама ацна хаттер дахтача цнага تخن بوصل بدنش ولش أجر واقع بولش عالم ناخن غير أجر واقع والعالم سق ولش شي وين متك بوخ بولش مسدول هم خوش ولش خوش ديك دال خيتا دول ديك علم خوش وخوش أحمد حجزة وين أجر هالغا ديل دين ثاني مستوش من رزنس نيو سلطة هديل سام مالت إلشن سنة ثاني دول وبروس خادو تاخدال بركتي بوب دال قابل بوب يمسبو أولي أجوي برجش قابل بو أولي إيديش ثاني مخوات بو مسدول شمن تاخ أدمي واخر ليلر داخر نيستش مسو من رزنس نيولش تاخن ديتا وقواتش مسو بولش بوصل ناهن ويناهن دوخ بركتولش خلون زيجواتش передачи из Имана Шоудиар. Мы очень рады, что этот проект вышел, и она в Дагестане и в других пределах республики и смотрится. Я даже о том, что она выходит, это проект, эта передача в неделю один раз приехал, сделали записи, мы по местному телевидению тоже его показываем. Хожа Ахмед Хаджи, он доступно, очень красиво передает его. Он для старших старше, для младших младше. Он находит с каждым человеком индивидуальный язык.
За 10 лет существования программа Иман Аншовда помогла решить тысячи проблем, ответить на самые актуальные, порой очень сложные вопросы. Возможно, поэтому программа остается одной из самых рейтинговых на телеканале «Грозный». Мадик передачи, ма юш, ма еш кэлан передачи. Ида гадиан, иядак диан, чуна дейл рейс хөл, ида лоч, ида кюш. Волч, хуж Ахмадна, цинс волч отжимш онахч, анзорна дейл рейс хөлил. Огве нохче оману مسنا دقيش حيخوش بيرداتشايو إن أستن تري شوحدلشن ألشيت خطري نين سيت قسيمة سيت خني أتبيرداتش بديوش إخان إقاش لعيش حلق دين وعارين بديوش عطون بيرداتش دعوش أو خويدن ميخو دينس ناغيو ريلكس دولمش حادوت إيوليرني تعالوت ما عندوش تحت سقوشتك وشريعة عبدك قيقي أصوب بنا مارخبوت إبان شناح روز بن لاتسا تلع لاتسا شو ديك ما عندوش وموديوش تيلتسيليل إيمان شو передачу حفو إيش خاص передачу درس ولا يقيح كانشون. تبيد بوي أشيم هون بيترا إذا تخوش ذات تبو إلى روح عبونا هون خات مال يوتي هون أسمير قتيتهم شهادة وحديث دو يوش ويشيات دار سيد ولا بو ليروش بوتشيري بس передача غا دقنا عن بيدا بلا بيركت تلا تشوع دقو شريعة يا ناهن خديش دول علما شو عدين وبوخش دك حارم حانل دك ويداخل يقاعد لشتول بلخش دقة بيدان دولش بيدا بالبيرداتشوزة إستوى يشيات. В это сложно поверить, но за 10 лет постоянный гость программы Хожа Ахмед Хаджи Кадыров не пропустил ни одной записи Иман Аншовда. И это несмотря на преклонный возраст и работу в Совете алимов сначала Чеченской республики, а затем и Северокавказского федерального округа. Ясмина Гацаева, Алаш Аздамиров. Новости. Уже скоро будет дан старт фестивалю народного творчества «Биноевская весна». Напомню, он пройдет в августе на 3 площадках в Нижегородском районе. Принять в нем участие сможет каждый желающий. Приурочили фестиваль народного творчества ко дню рождения первого президента Чечни Ахмата Хаджи Кадырова. К предстоящему национальному конкурсу уже начали активно готовиться. Магомед Ламаркаев с подробностями. Пока весь мир настраивается на Рио-де-Жанейро, в Чечне вовсю готовится к другим соревнованиям. И это отнюдь не Олимпийские игры. Фестиваль «Биноевская весна» должен стать одним из ярких событий этого года. И сегодня члены оргкомитета почти в полном составе посетили место, где в прошлом году проходил праздник народного творчества. Организаторы определяют площадки для проведения спортивных и творческих состязаний, а также места зрителей. Наша задача его провести на достаточно высоком уровне, организованном уровне, чтобы общество Биной показало свое гостеприимство, народные традиции. В рамках этого фестиваля проводится очень много мероприятий, начиная с проведения конкурсов, знаний культуры и истории чеченского народа и заканчивая различными спортивными состязаниями. В этот раз «Биноевская весна» пройдет на 3 площадках. Место будущих соревнований очищают и благоустраивают. По словам руководителей сел, к работам с большим азартом подключаются и местные жители. В дни фестиваля Нижегородский район примет многочисленных гостей. Задача оргкомитета – показать всю красоту чеченских традиций. Оргкомитета оршбу забахкана штачалык штаба сон кечим батон белгило зар харада дез уха важада дез алзадани елчил тахтагыл жетон задани хакош хрю далмо хсидмом госмом число хашли цанни язык цанни тай цанни навотори кодалмола нах само дал так оют хишхл докком хаетш дозл хаетш и мацхри мы мероприятия шхрю какой вид спорта хрю ах скачк го мацхри ну каждый деталь хаетш бухтагна само дошли да. К инспекции присоединился и советник главы Чечни Адам Делимханов. Он отметил, что фестиваль, приуроченный 65-летию со дня рождения Ахмата Хаджи Кадырова, должен стать самым запоминающимся событием года. Депутат уверен, «Биноевская весна» 2016 надолго останется в памяти жителей Чечни и гостей. Дедолш ханю 23 август. Алгазат обалдел тюнитин дахалаш война власти
أقول لا مشكا هو خز متعي در إز يوضع الغيه تمو ويبتشعبير تفتو ويدا الملاعي نسامة وش مورو نشارك جاق داخل دائما داخل صد ملتشنا حلوة سودانش خليلوش توريش خليلوش أخذ شويцария أخذ متكفر. Меньше чем через месяц на этом месте соберутся тысячи людей, чтобы попробовать свои силы в спортивных состязаниях, творческих конкурсах и поближе познакомиться с чеченской культурой. Таким образом, участники и гости проекта почтят память первого президента Чечни, который в свое время заложил основу мира и процветания. Магомед Ламаркаев, Муслим Типаев и Жамлаил Хаджалиев. Новости. Обладатели материнского капитала могут в этом году обналичить 25 тысяч рублей. Федеральный закон об этом подписан в июне, касается всех, кто получил сертификат до 30 сентября. Снять сумму со счета можно до 30 ноября. Услуга доступна всем семьям, независимо от того, воспользовались ли они аналогичной выплатой в 2015 году или нет. Единственное условие – материнский капитал не должен быть израсходован семьей полностью. Право на единовременную выплату имеют семьи, в которых второй или последующий ребенок родится до 1 октября 2016 года включительно. Если от материнского капитала осталась меньшая сумма, то ее тоже можно получить и таким образом закрыть сертификат. Средства, полученные в соответствии с данным законом, можно использовать по своему усмотрению. Чтобы получить 25 тысяч из средств материнского семейного капитала, необходимо подать заявление в Пенсионный фонд по месту жительства, в МФЦ или в электронном виде через сайт Пенсионного фонда России не позднее 30 ноября 2016 года. Грозненская полиция задержала 45 человек, которые находились в республике без регистрации. 20 из них – это дети. Для выяснения всех обстоятельств их доставили в отделение. Как говорят правоохранители, некоторые из них ежедневно приезжают в Грозный из других кавказских городов, а другие постоянно проживают в городе. Мужчины работают, не имея никаких разрешительных документов, а женщины и дети занимаются попрошайничеством. Зачастую в поле зрения полиции попадают выходцы из стран СНГ, которые находятся на территории России незаконно. Цыган, таджик, саудиош был на хагубеш, и без регистрации в законе, а еще еще уверен сатош со всей республики в центре Хабош, Саудио. Это машина дайга, это ауошо, так вичкел лялш машина, лялш не мусор галиш цапушу, мелкий кражеш духучи, старяш кражеш, тани на хагубне, ор кино, что хагубеш, орчи гали в республике, арбош, я беш боб. В Грозном проходят рейды по взысканию коммунальных долгов. Сотрудники мэрии, префектур и судебные приставы совершают поквартирный обход злостных неплательщиков, чья задолженность превышает 50 тысяч рублей. Репортаж Санеты Тутаевой. У хозяйки этой квартиры по улице Выборгская отношения с ресурсоснабжающими организациями не складываются много лет. Яблоком раздора стала задолженность 87 тысяч рублей. Сумма продолжает расти с каждым месяцем, однако вместо того, чтобы хотя бы частично погасить ее, женщина ведет неустанную войну с представителями власти. Я отсюда. Конечно. А куда деваться? Тепло подавать, да? А, конечно. Да, а потому что нет денег, я вам объясняю. Нет у меня денег, я не работаю. И не кричи, не ори. Нету, я тебе еще раз говорю, нет. Впрочем, такой же дисциплиной отличаются почти все жильцы этой многоэтажки в Черноречье. По словам заместителя мэра Грозного Аслана Хучеева, из 68 собственников только 5-я часть выполняет свои обязательства перед поставщиками. Как результат, судебные решения и арест имущества. В такой ситуации оказался и Анди Кусаев. Его долг уже превысил 100 тысяч рублей. Проводится опись имущества с отделом реализации. У нас договор. Отдается им это имущество. Они реализовывают это имущество. В дальнейшем выплачивают эту сумму судебным приставам. Мы перечисляем эту сумму истцам. В случае, когда описанного имущества должника не хватает на погашение задолженности, производится удержание половины зарплаты, пенсии, арест счетов. С начала года наложен арест на имущество 72 должников на общую сумму свыше 3 миллионов рублей. Такая перспектива ожидает и владельца сразу 3 квартир по улице Дьякова. Арендатор одной из них рассказал, что он исправно платит за съемное жилье, однако хозяин рассчитаться с поставщиками не спешит. Его долг уже превысил 80 тысяч рублей.
Постоянно предупреждение, бумага, что делаешь, но результата нет. Управляющая компания «Бастион» обслуживает 320 многоквартирных домов. С 2014 года задолженность горожан перед ней уже превысила 61 миллион рублей. Чтобы не доводить ситуацию до крайности, взрослые неплательщиков просят для начала погасить хотя бы 30% от суммы всего долга. Если этот человек не может оплатить сразу на эту сумму, он имеет право прийти в МУП ЕРКЦ, оплатить 30% от общей суммы и заключить корпоративный договор с ЕРКЦ о том, что остальную сумму будет поэтапно оплачивать. Это, я думаю, что это приемлемый вариант для населения и для этого человека. Всего в Грозном на исполнении находится больше 3000 документов по коммунальным долгам на общую сумму 113 миллионов рублей. Ограничения на выезд за границу получили 248 должников, общая сумма задолженности которых составляет более 12 миллионов рублей. Санята Тутаева, новости. Терек готовится к новому футбольному сезону. Уже в это воскресенье Грозненский клуб принимает «Крылья Советов». Игра пройдет на Ахмат-арене, где сейчас идут последние приготовления. О том, что встреча будет интересной, свидетельствует и тот факт, что Терек пополнили 4 новичка. О том, как готовятся к предстоящей игре не только футболисты, но и болельщики, расскажет Зураб Центроев. Здесь разговоры только о футболе. В преддверии нового чемпионата футбольные фанаты все чаще собираются вместе и обсуждают новые приобретения родной команды и перспективы в предстоящем сезоне. Первый свой матч я посетил вместе со своим отцом. Это был матч против Нальчикского «Спартака». Тогда потрясающий матч, мы одержали победу со счетом 2-1. Любой уважающий себя футбольный фанат Терека пойдет на этот матч, так как эта команда представляет лицо нашей республики. Уже почти год как собираемся на одном секторе, болеем всем сердцем и душой за нашу любимую команду. С оптимизмом смотрят на грядущий чемпионат практически все фанаты грозненцев. Первый матч сезона обещает собрать аншлаг на Ахмат-арене. Тем более, что поединок против одного из самых принципиальных соперников. Последние две встречи между «Крыльями Советов» и Тереком, которые проходили в Грозном, неизменно завершались минимальной победой самарцев. Поединки между этими командами всегда проходят в бескомпромиссной борьбе, чему свидетельствует статистика очных встреч. В этом году первый матч. Они обязательно выиграют дома. Это мы надеемся. Будут играть лучше, дома лучше, чем в прошлом сезоне. С Тереком более тяжело. Рамзанс, я поддержку с Тереком. Любой место, я скажу, Остерико просто громит надежду, громит. Вся республика, более тяжело за них. С первый матч, на что они способны в этом году? В прошлом сезоне Терек показал очень хорошие результаты. Он проявил себя с наилучшей стороны. Надеюсь, в первый матч у Терека сложится очень хорошо, и он победит в этом матче. Готовность Ахмат-арены к воскресному матчу почти стопроцентная. Работники спорткомплекса в штатном режиме трудятся над ареной к началу сезона. Также проводятся необходимые плановые процедуры по подготовке футбольного поля к первому матчу. Сотрудники стадиона, в свою очередь, выражают уверенность, что к домашней игре газон будет в хорошем состоянии. Мы сейчас проводим последние штрихи подготовительные. Трава уже основные жаркие дни, мы боролись за это своими методами, с ингредиентами, с химикатами. И я думаю, у нас, как всегда, трава на Ахмат-арене не только на главном поле и на тренировочном поле будет, как всегда, лучше и хорошее, качественное. Тимур Джабраилов – настоящая легенда Терека. В ее составе, являясь капитаном, он провел немало матчей и забивал важные мячи. По его словам, после того, как у руля команды стал Рашид Рахимов, команда начала показывать атакующий стиль игры. Также он отметил, что у клуба есть отличные шансы занять место, позволяющее играть клубу в Европе. Мы всегда, наша команда, как наш почетный президент клуба Рамзан Ахматович Кадыров, нацелена на победу в каждой игре. Рахимов внес, конечно, в игру Терека атакующий футбол. У нас каждую игру много моментов. Бывает, нам не везет и на выезде, и дома. Не было игры, чтобы не было моментов. Да, думаю, в этом году мы поборемся за Еврокубки. По крайней мере, мы нацелены на эту задачу. И тренер, и президент клуба, и почетный президент клуба. Все одной мысли только о Еврокубках.
После возвращения со сборов Грозненский Терек дома на запасном поле Ахмат-арены провел восстановительную тренировку. Ее также посетил и президент клуба Магомед Даудов. Он пообщался с тренерским штабом, поинтересовался ходом подготовки к первой игре и пожелал удачи в стартующем чемпионате. А первая часть тренировки носила втягивающий характер, так как после сборов в Италии у коллектива было 2 дня выходных. Затем последовала работа над передачами пасов в быстром темпе и игра в футбол на половину поля. После ухода нескольких ведущих игроков Терек в срочном порядке нуждался в усилении. Во время межсезонья команду пополнили 4 новичка. Один из них – Беким Балай, нападающий сборной Албании. В Терек он перешел из хорватского клуба «Риека», с которым занял 2-е место в национальном чемпионате. От нападающих всегда ожидают много голов, но должны понимать, что мы работаем как команда. И, естественно, я буду делать все возможное, все от меня требующееся, чтобы наша команда была на хорошем уровне. И почему бы и нет с помощью моих голов. Также состав клуба пополнил и бывший одноклубник Балай и товарищ по сборной Албании Адисе Роши, у которого есть огромный опыт выступлений в немецкой Бундеслиге. В своем первом матче за Терек против Болоньи на сборах в Италии албанец сумел забить гол и принести своей новой команде победу над представителем серии А. Теперь он полон решимости продолжать в том же духе и порадовать болельщиков клуба. Я только один день как провел в Италии на сборах во время игры с Болоньей. И поначалу я смотрел на футбол со скамейки запасных, и мне понравилось, как игроки Терека сохраняли 0 в обороне и играли. Потом так получилось, что я вышел на замену, начал играть и забил гол. План такие, чтобы попасть в Лигу Европы, даже президент это сказал. Я сделаю все возможное, все от меня требующееся. Я надеюсь, я смогу инвестировать непосредственно в этот процесс, сделать определенный вклад, чтобы мы туда попали. Вместе с футболистами и болельщиками к новому сезону также готовятся и телевизионщики. Сотрудники ЧГТРК «Грозный» в составе 29 человек будут освещать матчи для зрителей на самом высоком уровне. Мы выехали в Москву очередной раз на совещание, обсудили расстановку камер, что где будет, как будем снимать, приезды команд, сама трансляция футбола. Трансляция будет на самом высоком уровне, так как там задействовано все современное оборудование. И slow motion, и объективы стократные. У нас изменилась расстановка камер. Это позволит нам более интересно показать футбол для зрителей. В минувшем сезоне Терек занял 7-е место, что является самым высоким показателем за все время выступлений в премьер-лиге. На родном стадионе был одержан ряд классных побед над флагманами российского футбола. Особняком стоит крупная победа над питерским «Зенитом» со счетом 4-1. Теперь вся футбольная общественность Чечни надеется, что новый сезон команда проведет намного удачнее и реализует давнюю мечту – возможность играть в Лиге Европы. Зураб Центроев, Хамзат Аюбов, Рамзан Джамбеков и Луиза Юнусова. Новости. До начала клубного чемпионата России по дзюдо остаются считанные дни. Спортсмены из разных регионов, в том числе и сборная олимпийская, встретятся в Грозном. Чеченскую республику будут представлять дзюдоисты из 3 спортивных клубов. Как проходит подготовка наших спортсменов, узнавал Саид Ахмадов. Мансур Ларсанов занимается дзюдо 8 лет. На его счету многочисленные награды, в том числе и с предыдущего чемпионата. Но прошлые успехи не повод расслабляться. Тренировки проходят ежедневно. Готовится для чемпионата. Усердный тренировок что-то добавил. Клубный чемпионат России по дзюдо соберет в Грозном лучшие команды страны. Соревнования такого формата по этому виду спорта в республике пройдут впервые. В нем примут участие и девушки. В спорткомплексе «Олимпийск» полным ходом идет подготовка. 3 состава. Это у нас клуб Отечества имени Хусейна Исаева. Это прошлогодний бронзовый призер клубного чемпионата России. Клуб Эдельвейс имени Турполали Кадырова. Также было принято решение выставить Эдельвейс 2 еще. 2 клуба от нашей республики. К нам приезжают более 10 клубов со всех уголков России. Подготовка зала практически завершена. Осталось буквально подготовить некоторые нюансы. Приехала бригада с Москвы к нам. Они будут выставлять всю необходимую инфраструктуру. Спортсмены будут бороться и в формате стенка на стенку. Это один из самых интересных видов схваток. Из каждого клуба на татами выходят по 5 человек и по очереди устраивают поединки. Мы настроены на высшие награды, на первое место.
К нам приезжает клуб Юар-Нева из Питера. В этом клубе состоят олимпийский состав сборной России. И поэтому нашим ребятам будет нелегко, но я надеюсь, у ребят настрой неплохой, выиграть, и желание есть и у ребят, и у нас. Будем биться. Увидеть болельщиков на трибунах можно уже сейчас. Они приходят понаблюдать за тренировками. Я приехал специально поддержать братскую Чеченскую республику, своих братьев. За Эдельвейс болеть Грозный. И мой брат тоже участвует, 90 килограмм он здесь, за Эдельвейс. Буду болеть за них от всей души. По итогам соревнований первые два победивших клуба примут участие на клубном чемпионате Европы, который пройдет в Сербии в декабре. Представлять Чеченскую республику будут 30 спортсменов из 3 клубов. Они будут бороться в 5 весовых категориях. И стоит отметить, что из-за интереса к нашим клубам принять участие в чемпионате изъявили желание и спортсмены олимпийской сборной. И так что организаторы обещают зрелищные бои. Саид Ахмадов, Мансур Саев. Новости. На этом у меня все. Спасибо, что были с нами. Оставайтесь в Грозном.